Притчи Соломона, 6 глава. Откройте, пожалуйста, ваши Библии. Я проповедую на теме «Разрушительная сила греха, блуд и прелюбодеяние». Многие из нас, мы не понимаем, почему Бог говорит нам некоторыми вещами не заниматься. Мы думаем часто, что церковь – это одни правила. Делай то, не делай то, это можно, это нельзя. И мы не хотим понять, что в церкви Бог не ставит нас правила. Что делать и что нельзя делать. Церковь – это освобождение, прежде всего. То есть вещи, есть злости, которые держат людей. Есть грехи, которые держат людей. И церковь, Бог, заповедь, есть та сила Божья, которая разрушает оковы сатанинские, которая разрушает силы, держащие нас в оковах. Это сила Божья, которая освобождает нас от той силы дьявольской, мира сего, которая держит и разрушает нас. И уже в протяжении месяца Дух Святой мне ложит эту сердцу на сердце. Просто я подходил к этому. И слава Богу, что пришел день, когда я должен читать эту проповедь. Сегодня я эту проповедь прочту, а также следующее воскресенье. Дай Бог, я буду продолжать эту проповедь. Разрушительная сила греха и в особенности греха блуда и прелюбодеяния. Мы должны знать, что это такое и почему она опасна для нас. Вы знаете, в этом мире слишком много различных грехов есть. Многие грехи, но особенно Бог осуждает грех блуда и прелюбодеяния в Библии. Даже когда только что появилась Церковь Иисуса Христа в Новом Завете, и в Иерусалиме была построена мощная церковь. А потом Иисус сказал им: вы примете силу, когда зайдет на вас Дух Святой, и вы будете мне свидетелями в Иерусалиме, Иудее, Самарии и до края земли. Бог говорит: вы примете силу Духа Святого, и вы тогда станете мне свидетелями. Вы знаете, что такое сила Духа Святого? Вы приняли эту силу Духа Святого? Кто принял крещение Духом Святым? Вы приняли силу. Кто не принял крещение Духом Святым еще? Ходите на группу и скажите вашим домашним лидерам, чтобы они помогли вам получить крещение Духом Святым. Она принадлежит всем верующим. Мы имеем право получить силу Духа Святого. И когда ученики получили эту силу, они разошлись по всему миру, и они начали евангелизировать и проповедовать Евангелие. Недавно у меня состоялся один разговор, и они сказали: зачем вам приехать сюда? Мы христианская страна. Дело в том, что такие люди, которые так говорят, они мало информированы вообще о христианстве. Христианство это вера миссионерская, это благовествование, это та весть, благая весть, которая разносится по всему миру, когда одни выезжают из их родных уютных стран и ездят по всему миру, чтобы просто распространять благую весть о Спасителе. И христианство, оно вовсе не украинская религия, и она вообще иностранная религия, даже здесь, на Украине. Кто-то обвиняет нас, что вы, американцы, приехали, принесли чужую религию. А какая ваша настоящая религия? У нас христианская, православная церковь. Дело в том, что и православная, и христианская, она тоже чужая, иностранная. Это евреи принесли. Если ты не любишь евреев, жаль. Если ты не любишь евреев, жаль. Эта христианская религия, это, между прочим, началась в Иерусалиме. Это началось через иудеев. Сила Божья для спасения, во-первых, иудеев, а потом и еленов.
они сначала получили спасение. И когда они начали проповедовать среди язычников, язычниками называли тех народы, которые не имели христианство в то время, которые, как мы, как Украина, как Африка, как Америка, как другие страны, которые еще не приняли Иисуса, не приняли христианство. И когда они начали проповедовать в языческих странах и у еленах, то они столкнулись с такой проблемой. Какие заповеди, что сказать? Потому что они были в иудаизме раньше, они верили в Иегова, они служили, Богу Израилове, как они тогда его знали, без откровения Иисуса Христа. И там были куча правил, там были много законов. Закон Моисея и так далее. Там были даже закон обрезания такой есть. И они начали возмущаться, именно верующие, христиане, апостолы. Какие заповеди нам передать язычникам? Что нам сказать им? Им можно кушать еды от идола или нет? Им нужно обрезаться. И мужчине нужно пройти обрезание или нет? И так далее. Они не знали, что делать. И они обратились к собору церковному, первому церковному собору, который был в Иерусалиме. Первая церковь, которая была в Иерусалиме. И там собрались верующие, первые верующие, которые были с Иисусом. И они приняли решение, что можно, какие заповеди нужно обязательно по-любому передать язычникам, всем поколениям верующих, что опасно для них, от чего им следует отделиться. То, что является грех, который вообще, с которым нельзя примириться в церкви. И давайте посмотрим это событие в Деянии апостолов 15 главу. Деяния апостолов 15. 27-29 стихи. Деяния 15, 27-29. После того, как они соседались, они приняли вот такое решение. Я читаю 27 стиха. Итак, мы послали Иуду и Силу, которые изъяснят вам тоже и словесно. Они послали этих двух людей, Иуду и Силу, чтобы разъяснять словесно, и они еще писали письмо верующим язычникам и миссионерам иудейским, которые работают в чужих странах, что объяснить им? По вопросу, от чего нужно удерживаться верующим. Так, 28 стих. Ибо угодно Святому Духу и нам не возлагать на вас никакого бремени, боли, кроме этого необходимого. Вы видите, и христиане первые, апостолы, они говорят, это не наше дело, нам не угодно, и Духу Святому не угодно возлагать бремя на верующих людей. Церковь это не тяжесть. Верить в Бога это не должно быть бремя на ваших плечах. Это должна быть легкость. Это должна быть свобода, освобождение от, наоборот, бремени. Поэтому Иисус и говорил, Евангелие от Матфея 11, 28, 29 и 30 стихи, что приходите ко мне, все обремененные. Иисус освобождает обремененных. Он не дает бремя, он не дает тяжести людям. Он не говорит, что когда ты приходишь в церковь, ты был до церкви. Веселый такой. Как только что твоя нога приступает, это пороги церкви, ты уже стал депрессионным, угнетенным. Уже. Бог не говорил так, чтобы тебе стало плохо вдруг в церкви. Бог не говорит, что радуйся в миру, а потом в церкви стал серьезным. Бог не говорит, что улыбайся дома, радуйся, а здесь стал угрюмым. Бог не хочет, чтобы ты стал таким. Бог хочет, чтобы ты еще больше радовался, именно когда ты приходишь в церковь. Бог хочет, чтобы твоя радость еще умножалась в церкви. Вот то, что Библия говорит, что мы не хотим, и Духу Святому не угодно, чтобы возлагать на вас бремя. Бог, Он не привез нас к жизни бремени. Он, наоборот, привел нас к жизни свободы от наших бремен. Времена. Поэтому написано, кроме необходимого, есть необходимые вещи, которые нам нельзя позволить себе, как христиане.
потому что они разрушат наше христианское свидетельство, потому что они разрушат наше хождение с Богом, святости и беспорочности. И о чем же эти вещи необходимы, от которых нам необходимо быть свободны, от которых нам необходимо уходить и быть свободны, и удаляться. 29 стих. Воздерживаться от идоложертвенного. Воздержаться или воздерживаться от идоложертвенного и крови, и удавленный. Это значит, то есть идоложертвенные и крови и так далее. Это значит вещи, которые от идола, короче. В те времена, вы знаете, люди служили разным богам, они служили языческим богам, а языческим богам требовалось, чтобы люди приносили жертвы. Животные какое-то, чтобы они резали животных, и чтобы люди верующие не могут это делать. Если мы будем приносить жертвы идолам, это значит, мы не верим в Иегова Бога. Либо идолам, либо Богу. И одна жертва уже была принесена Богу. Почему мы в церковь сейчас не резим животных? Почему мы не убиваем животных в церкви? Потому что уже Иисус Христос, Сын Божий, однажды позволил себе быть убитым. Он однажды уже принес себе в жертву. Он уже умер за нас раз и навсегда, чтобы мы больше не приносили жертвы. То, что делали для нас эти жертвы, которые мы приносили, которые наши предки приносили богам, теперь Бог делает для нас автоматически без наших жертв. Потому что благодаря тому, что Иисус уже в себе однажды принес жертву для всех. Вот почему, когда мы приходим к Богу, мы каемся в наших грехах, и мы говорим во имя Иисуса, кровь Иисуса, и Бог прощает нас. Почему? Потому что без пролития крови нет прощения. Вот почему предки наши, языческие, когда они служили языческим богам, они приносили жертвы животных. Они понимали, что без пролития крови животного, или крови чего-то еще, нету прощение грехов. Все грешные, и нужна кровь. Только через кровь прощения. Вот почему Иисусу надо было свою кровь пролить. Он пролил свою кровь, чтобы мы уже не напрягались, принося какие-то чужие крови. Чтобы мы уже просто жили под защитой этой крови, под руководством, под водительством Его. Иисуса Христа. И тогда мы автоматически получаем благословение. Нам теперь уже не надо приносить жертвы. Вот это самое главное, чтобы верующие, где бы они ни были, через сколько бы лет они не пришли к Богу, какой бы народ они ни жили, верующим христианам не позволено служить другим богам, идолам. Идолы могут быть не только это изображение языческих богов, идолы также могут быть то, что мы поклоняемся, то, чему мы поклоняемся в наших жизнях, то, что больше Бога для нас, то, что занимает место Бога в нашей жизни, то, что мы любим больше Бога, то, чему мы позволяем, мы посвящаем себе, чем Бога, то, что берет больше нашего внимания, чем Бога. Это есть идол автоматически. Потому что ты не приносишь жертвы животных, но ты приносишь жертву твоего поклонения этому идолу. Это может быть твоя работа, это может быть твоя семья или ребенок. Бог не хочет, чтобы ребенок или дети стали идолами в нашей жизни. Дети должны быть любимы нами, но не стать нашим Господом. Бог дал их нам. Бог дал тебе мужа. Бог не создал тебе ради мужа. Бог дал тебе мужа, чтобы ты мог радоваться и быть счастливым. Он не дал тебе мужа, чтобы ты поклонялся мужу. Он не дал тебе жену, чтобы ты поклонялся жене. Он тебе не дал детей, чтобы ты забил о нем за счет его. Он тебе дал детей, чтобы ты мог больше поклоняться ему своими детьми. Бог на первом месте, потому что Он создал нас. Без Него мы можем терять все, то, что у нас когда-то было. Без Него мы ничего вообще не имеем. Слушай,
что у тебя есть, чего бы ты не получил от Него. Все, что у тебя есть, ты получил от Него. Поэтому ты благодарен Ему. Ты должен быть благодарен Ему во всем. Он больше всего. Он больше всех. И мы Ему обязаны все, что у нас есть. Потому что мы только Ему обязаны, мы даем Ему знать об этом. Мы не приписываем себе славу. Мы не приписываем славу своему интеллекту, своей семье, своему мужу. Мы говорим, слава Господу, что Он дал мне такого прекрасного мужа, такого прекрасного ребенка, такую прекрасную жену. Мы благодарим Его за это все. Поэтому ничего не занимает место Бога в нашей жизни, ничего не есть идол для нас. Иисус, Он есть наш Бог и Спаситель. Аминь. Вот почему люди приходят сюда к Иисусу и получают освобождение. Не ко мне, не к пастору приходят. Я думаю, что сегодня пришли люди, которые смотрели, есть ли кто-нибудь, кто смотрел передачу «Черный квадрат»? Так? Есть ли кто-нибудь из зависимых, которые смотрели эту передачу, и вы пришли сегодня, чтобы Бог освободил вас? Поднимите ваши руки. Потому что мы будем молиться за вас. Из зависимых или родственники зависимых, которые пришли, чтобы Бог помог вашим людей. Именно первый раз. Рады вас видеть. Рады вас видеть. Почему я спрашивал? Я хочу, чтобы вы знали, что на самом деле Бог помогает. На самом деле Бог освобождает. Но поймите, не я это делаю. Бог это делает. Направьте ваше зрение. Направьте ваш взор на Него, на Бога. Только Он может избавить и помочь. Аминь. Давайте посмотрим дальше. Они сказали, мы не должны поклоняться никому, ни пастору, никому, только Богу. Объект нашего поклонения и восхищения. Он наш кумир. Другого кумира нам не нужен. У нас нет и не нужен. Это первый. Что мы не должны делать, как верующие. Второе, он говорит, что воздерживаться и от блуда. И не делать другим того, чего себя не хотите. Это принцип любовь. И второе, он сначала говорит идол, воздержаться от идола. И второе, от чего? От чего? От блуда. В это слово блуд входит некоторые вещи. Мы можем говорить общее, что в слово блуд входит, потому что ты читаешь Библию, русскую Библию, иногда это как добрачный связь, иногда это как после брачная связь, иногда это просто аморально, сексуально. Но блуд само по себе должен в чистом своем переводе обозначает добрачный связь. Когда ты не женат, ты не женат или замуж официально, но ты живешь половой, сексуальную жизнь, это блуд. Но я просто говорю о разных использованиях Библии, русской Библии. Так путано так. Запутано все. Почему я говорю, что и так, и так, и так. 3 варианта есть. Но в чистом виде это обозначает как бы прелюбодеяние. А прелюбодеяние в русском языке обозначает теперь именно когда человек женат или замуж и еще имеет любовника или еще имеет какое-то интимное отношение. Короче, мы проповедуем на теме блуд и прелюбодеяние, опасность. Разрушительная сила блуда и прелюбодеяния. Это значит разрушительная сила сексуального греха. Кто-то думает, что в церкви проповедуем, что нельзя спать с женщиной. Нет, мы не проповедуем, что нельзя спать с женщиной. Мы проповедуем, что нужно спасать только со своей женой. Есть разница огромная. Ты должен любить всех. Мы любим всех, но мы спим только со своей законной женой. Есть разница. Кто-то говорит, в вашей церкви нельзя выйти замуж, нельзя жениться. Кто сказал? Мы, по крайней мере, это не говорим. И я не слышал, чтобы кто-то говорил об этом здесь. Я говорю, как это так? Это не моя жена, но моя другая жена, но мы любим друг друга. Абсурд. Абсурд. Короче, где опасность этого греха, если мы любим друг друга, и мы хотим жить вместе и живем вместе.
давайте вернемся туда, откуда мы начали. Притчи, 6 глава. Притчи, 6 глава, 24 стиха по 25. 24 по 25 стихи. Сначала давайте сначала прочтем 30 стиха по 35. Но мы начнем разбираться 24 стиха по 25, по 35. 24 стих говорит, чтобы остерегать 23 стиха. Ибо заповедь, Слово Божье, заповедь, есть светильник. Слушай, то, что мы проповедуем об этом слове сегодня, это не потому, что мы хотим тебя связать или поставить какое-то ограничение. Вовсе нет. Заповедь – это светильник. Представляй себе, без света, без лампы, ты шагаешь по темноте. Ты можешь удариться головой, ты можешь разбить бровь, ты можешь разбить ногу, ты можешь удариться чем угодно. Ты можешь упасть без светильника. И люди, которые живут в миру без Слова Божьего, они живут без светильника. И ибо заповедь Божия, Слово Божье есть светильник. Если ты живешь только чистую свою жизнь, ты просто живешь как все. Ты ничего не знаешь, Библию не читаешь, или читаешь, не понимаешь, и живу как я понимаю. Ты живешь в глубокой тьме. Без светильника, потому что это духовно, это не я сказал, газетчики. Это Бог говорит, чтобы вы знали. Всякий, который живет без заповеди Божьей, без Слова Божьего, живет во тьме. Смотри свою Библию, написано. Заповедь есть светильник. Поэтому мы хотим посмотреть с вами, что заповедь Божья, что Слово Божье говорит о блуде и прелюбодеянии. Какой свет он хочет пролезть, он хочет засветить на нашу дорогу. Он хочет дать тебе свет в этом направлении, чтобы у тебя был свет, и чтобы ты мог идти правильно, чтобы ты не споткнулся, и чтобы ты не упал. Если Слово Божье, заповедь Божья есть светильник, и наставление есть свет. Заповедь – светильник, наставление – свет, и назидательные поучения. Назидательные поучения, как мы слушаем в этой церкви постоянно, оно есть путь жизни. Если у тебя нет учения, проповеди, у тебя нет поучительного назидания, у тебя нет пути в жизни, ты блуждаешься, ходишь кругом и живешь как то скажешь, как получается. Бог тебя не создал, чтобы блуждаться по миру. Бог тебя не создал, чтобы ты только замучился по миру. Бог тебя не создал, чтобы ты просто искал что-то по всю жизнь и не нашел. Бог не для того тебя создал, чтобы ты в конце концов запил. Бог не для того создал тебя, чтобы ты потом присел на угле в системе. Бог не для того тебя создал, чтобы поразводился по 2 раза, по 3 раза в жизни и все равно не испытывал счастья, радости, семейного счастья. Не для того Бог создал тебя только, чтобы переживать неудачи за неудачи. Не для того Бог тебя создал только, чтобы ты жил в депрессии, угнетении всю свою жизнь. Не для того Бог тебя создал только, чтобы мучиться и не понимать друг друга. Жить с одним человеком в доме и не жить взаимопонимание. Вроде бы называется жена, но вы не понимаете друг друга. Вроде бы называется муж, но вы не понимаете друг друга. Не для того Бог тебя создал. А почему все равно все это происходит? Потому что нету светильника, заповеди Божьей, и потому что нету света, нету наставления Божьего, и потому что нету поучительной проповеди и наставления, нету пути в жизни. Поэтому если все мы ходим в темноте, в одной комнате, мы будем удариться по несколько раз. Потому что мы не видим друг друга. Мы будем наступать на друг друга. Будем биться. Потому что мы не видим друг друга. Мы все мотаемся по кругу в темноте. Это именно то, что происходит в жизни многих людей.
людей. Но Бог уже покончился с этим, и поэтому Он спас тебя, поэтому Он тебя привел в церковь, где звучит именно живое наставление, чтобы ты приобрел путь твоей личной жизни. Чтобы ты приобрел светильник на твоей дороге жизни. Чтобы у тебя появился свет в твоей дороге по земле. Итак, свет относительно блуда и прелюбодеяния. 25 стих. 24 стиха. Чтобы остерегать тебя от негодной женщины или негодного мужчины. Здесь это Соломон писал, он мужчина, поэтому он говорит в основном здесь о женщине, но надо тоже помнить, что есть тоже мужчины. Короче, если ты мужчина, считай как женщина. Если ты женщина, считай как мужчина. Как мужчина. Аминь. И здесь написано, чтобы остерегать тебя от негодной женщины или мужчины, от льстивого языка чужой или чужого. Есть заповедь о прелюбодеянии и блуде, чтобы мы остереглись от негодных. Слушай, не все равно, что вы скажете о женатом человеке, который еще ходит за другой женщиной. Мне все равно, как он прекрасный. Я даже не хочу слышать, насколько он хороший. Ты говоришь, он такой хороший, он такой добрый. Если он такой добрый, он не будет изменять свою жену. Нет, они уже 10 лет не живут, 25 лет не живут. Зачем тогда они росписи держат вместе? Ерунда какая-то, детский сад. Значит, он уже плохой, если он ходит за чужой. И наоборот тоже. Не все равно, что ты скажешь о женщине, которая ходит и имеет любовника. Даже если у него муж импотент. Это неуважительная причина. Пускай разводится. Может быть. Или что-то такое. Пускай это не может быть причина. Пускай он будет алкоголиком или наркоман. Это негодный человек поступает так. Это то, что в Библии написано. Не я говорю. Написано от негодной женщины. И негодный мужчина. Это негодный человек. Занимается блудом или прелюбодеянием. Негодный. Даже если он профессор. Или интеллектуал. На словах. И от льстивого языка чужой, или чужого, есть льстивый язык. Знаете, всякий блуд и прелюбодеяние, или всякий сексуальный грех всегда начинается с льстивого языка. Отметьте себе, если кто пишет, пишите. Всякий блуд и всякий прелюбодеяние не происходит без льстивого языка, без flattering. Flattering – это по-английски как льстивый язык. Это как лесть, льстивый язык. Это когда тебе говорят слова, чтобы поймать тебя. Дорогие братья, дорогие сестры, это сестры больше, это женщины больше страдают от этого. Потому что они влюбляются ушами. Женщины или сестры, ты спасен. Ты не как те, которые в миру теперь. Ты не должна влюбиться в ушами теперь. Тем более это не любовь. А влюбчивость и страсть называется. Поэтому написано, что эта заповедь помогает тебе избавиться от льстивого языка. От лести, от льстивых слов. Если тебе начинают делать комплименты, если ты женатая женщина, замужняя женщина, извините, и тебе начинают делать комплименты и делать нездоровые комплименты, и ты видишь, что твоя плоть реагирует, убегай быстренько. Тебе не нужны такие комплименты, я тебе скажу. Абсолютно уверенно.
Ты не говоришь, что нет, это же приятно. Слушай, я знал слишком много женщин, которые попали в блуд и прелюбодеяние только из-за того, что они слышали комплименты. Он так хорошо относится. Однажды я шел по улице, недалеко здесь, в Октябрьской, и шли две девушки, три, да, по-моему, три или две, я не помню. И мы только что начали церковь, тогда у меня не было машины, и я всегда ношу с собой пачки такие пригласительные. И я подошел к ним, молодые люди, я знал, что кто-то, все имеют проблемы, все нуждаются в Иисусе. Я раздавал им пригласительные, приходите в церковь, они говорят, мы видим вас по телевизору. И одна из них начала плакать. Я говорю, чего вы плачете? Потому что нас только что, они только что вышли из дома их парней. Они не замужем, просто ребята живут иностранцы. Как я, они темнокожие африканцы. Не только африканцы, они из моей страны, из Нигерии. Представляете? И эти люди, это те люди, которые мы называем транзитом. Их так называют. Они здесь не учатся, не работают. Они просто приезжают, чтобы потом ехать за границу. Ничего плохого в этом нет, если они не занимаются беззаконием. Но есть, эти девушки только что вышли и начали плакать. Я говорю, что с вами? И они начали мне рассказывать. Я сказал, я тоже из Нигерии, но не все такие плохие, дорогие. Понимаете, что случилось? Она замужем, это замужем. У нее есть ребенок, она живет с мужем, но спит еще с каким-то иностранцем. Подруга тоже имеет парень там. И я говорю, чего? Зачем ты пошла на такое безумие? Вторая не замужем. Они просто так живут. Они, конечно, обещали им, вроде бы эти ребята не сказали, что они женятся на ней. Просто люблю тебя, гуляем вместе. А я говорю, ты замужем. Зачем тебе еще ходить? Она говорит, я такое отношение в моей жизни никогда не видела. Чтобы мужчины так относились ко мне. Я никогда не видел, эти африканцы такие, любезные, такие хорошие, такие, такой, я начала чувствовать себя женщиной, когда я с ними познакомилась. Да, это вторая женщина тоже сказала. И мы начали себя чувствовать женщиной. Такое уважение, такой подход. Хорошо, конечно, это не только, это любой мужчина имеет хороший подход. Пока он не получит то, что он хочет. Если ты хочешь чувствовать себя женщиной, смотри в Библию. Бог тебе даст достоинство. Бог тебе даст уверенность в себе. И даст тебе чувствовать себя женщиной лучше, чем любой мужчина, я тебе скажу. Если ты хочешь полагаться на мужчину, чтобы себя чувствовать женщиной, ты никогда не состоишься как женщина. Наша личность и наша уверенность должна быть закрыта во Христе Иисусе. Даже если ты хочешь выйти замуж за самого прекрасного человека, все равно твое удовольствие и удовлетворение должно быть во Христе Иисусе, а потом выйди замуж. Если ты надеешься найти достоинство и твое именно в этом человеке, однажды он тебя разочарует. И если моя жена мне скажет, что я хочу найти свое исполнение мечты в тебе, я говорю, дорогой мой, сначала исполнить свои мечты с Богом, а то ты можешь получить разочарование. Но когда ты будешь иметь именно личность Бога, ты найдешь свою радость и счастье сначала в Боге, тогда, если это человек верующий, который тебя любит, тогда это может просто добавиться или к твоей счастью, к твоему счастью, к твоей радости. Но если только человек, на человека ты надеешься, подведет тебя так, что у тебя потом вся жизнь потом как бумажный тигр, потом сжигается просто, то я просто разрушается. Короче, я с ними разговаривал, и они слышали все, это оружие, они такие оружия. Тоже была другая девушка здесь в церкви, она уже была верующая. И тоже один брат, так называемый брат, он тоже, к сожалению, он тоже, но не из Нигерии на этот раз, тоже африканец.
Он начал звонить ей. Слушай, если кто-нибудь звонит тебе и спросится, встретится, и он не твой муж, и просто пошли его куда угодно. В ад пошли. Сестры, девушки в церкви, если кто-нибудь ходит за тобой хвостом, скажи, что у меня нет хвоста. У меня только вперед. Я иду вперед только к Богу, я не возвращаюсь назад. Будь осторожен, как тебе. И эта сестра говорит, он такой, я еще так. Она уже была 2 раза почти замужем. И она, в миру, до того, как она пришла к Богу. И здесь она говорит, что он такой хороший, я никогда не имел такие вещи, как он мне покупает. Я никогда... Если он тебя любит на самом деле, как я, моей жене, когда я сначала молился, я ее знал, не обращал внимания. А потом что-то начало там сыграться. Я говорю, хорошо, я пойду к Богу. Я помолился, я был уверен в своем сердце, что это воля Божья для меня. Это человек, который Бог хочет, чтобы я, на который Бог хочет, чтобы я женился. Что я делал? Я уже решил этот вопрос с Богом. А потом, только потом я пошел к ней, чтобы разрешить этот вопрос. Я боялся, правда. Я говорю, а если она скажет нет? Но это уже второе дело, это уже другое дело. Но сначала я решил этот вопрос с Богом. И когда я пошел к ней, я не начал говорить, давай будем встречаться, или будем ходить по этим, куда они ходят, по паркам, по подъездам. Будем пробовать, если мы подходим друг к другу. Ерунда. Библия говорит, что ложа должна быть беспорочна. Это Евреям 13:4. Ложа должна быть беспорочна. Потому что прелюбодеев и блудников судит Бог. Бог судит прелюбодеев и блудников. И что я делал? Я пошел к ней первый же день. Я ее знал раньше, сестра, брат, аллилуйя. Мы звонили как брат и сестра. Но когда я пошел говорить ей, я не говорю, давай будем встречаться. Встречаться? Что за встречаться? У тебя что, нету Бога, который говорит? Если есть Бог, который говорит, выясни у Бога, если это твоя или твоя, он тебя скажет сразу. Зачем пробовать? И ходить кругом. Успел с этим согрешиться, успел с этой согрешиться, а потом уже третье уже никогда не пойдет. Уже не найдешь таким образом подходящего никогда. Или подходящего, если ты будешь пробовать каждого. Ты не напробуешь. Все равно ошибется. Только Бог знает завтра. Человек может быть сегодня хороший, потом завтра станет алкоголиком. Он может быть сегодня быть богобоязненным, хорошим, а потом завтра он сорвется все, станет наркоманом. Или кем угодно. Но Бог-то знает будущее. Я выяснил, я пошел к ней. Первый же день я сказал, ты знаешь, я не знаю, скажи, что хочешь, что я не духовный, что я плоской и так далее. Но я молился. И я верю, может быть, я неправильно слушаю, но я верю, что Бог мне говорит, что ты моя жена, и я делаю тебя предложение, выйди, пожалуйста, выйди за меня замуж. Первый же день. Я говорю, выйди, пожалуйста, за меня замуж. Она была в шоке. А она уже знала, тоже молилась, но она не знала, что я именно выйди замуж, предложение первый же день. Она думает, что будем встречаться. Я нет. Будем встречаться, а потом ошибемся, а потом уже говорю, что уже надоело друг друга, уже все портило всю волю Божью на твою жизнь. Если кто-то любит тебя, не обращай на него внимания, пока он тебя не делает предложение. Значит, если Бог тебе это говорит, мужчина, скажи, Бог, если это ты говоришь, если это ты говоришь о нем, если это ты указываешь на него, сделай так, чтобы он подошел. Говори ему тоже. И если он просто ходит вокруг и около, провожать, и ничего не говорит, не обращает на него, он не серьезный. Когда у него хватит вера, он придет. Не слушайте меня. То есть не позвольте льстивые языки губить ваше будущее, вашу жизнь. А потом эти молодые девушки, когда она забеременела, одна из них, и
А пошла к этому африканцу и говорит, давай я уже беременна. Он говорит, иди сделай аборт быстро. Ты что? И когда она пришла, чтобы сказать ему, что я уже сделала аборт, она сделала аборт, неверующая. Сделала аборт, это убийство. Она убила своего ребенка и пришла, чтобы сказать ему, сделала аборт. А он не открыл дверь. Что там случилось? Там он в это время спал с другой девушкой внутри. Она была так разбита. И она выходила как раз отсюда плачет. И я ходил по улице и раздавал пригласительные. У нее муж дома, ребенок дома. У этой тоже. Слушай, листивые языки. Это оружие дьявола, которое он использует, чтобы губить жизнь многих женщин. Многие из вас, даже сидящие здесь, вы попали под это адский. Это как яд аспида. Это как яд змея, лживые языки. Многие из вас, это яд вкусил вас. Это змей яспид вкусил вас. Вы пробовали это на себе. Вы знаете, это так разрушает, это так душу ранит. Но те, которые пережили это, знают. Когда тебе говорят, я люблю тебя сегодня, а потом завтра уже так относятся, как будто ты самый последний человек на свете. А те только что говорили, позавчера, или когда-то, или позапрошлом году, что ты самый единственный на свете. Лживые языки. Господь избавит тебя от этого, если ты сам убежишь от таких явлений. Так, Библия говорит дальше. Не пожелай красоты ее в сердце твоем, и да не увлечет она тебя ресницами своими. Это уже речь идет о мужчине. Мужчине, дьявол, оружие, которое дьявол использует, чтобы завлечь мужчин в прелюбодеяние и блуд, это есть ресница ока. Глаза мужчин. Библия говорит, что не размышляй свое сердце твоем, как там написано. Не жалей, не возжалей в сердце твоем. Если ты видишь что-то, благодари Господа. Иди дальше. Если ты позволишь дьяволу захватить твой ум, захватить твое мышление, девушками или женщинами или мужчинами вместе, о сексуальности, ты можешь упасть запросто в этот грех. Не позволь дьяволу взять контроль над твоим мозгом. Если ты видишь, что ты начинаешь иметь какие-то проблемы в этом направлении, оторвайся быстренько, убегай быстренько. Бог говорит, что не пожалей в сердце своем. Это все начинается в сердце. Потому что из-за жены или из-за мужа блудного обнищевают до куска хлеба. Слушайте. Первое последствие блуда и прелюбодеяния. Либо ты женат, либо ты не женат. Первое последствие. Блуд и прелюбодеяние обнищает. Напиши себе, кто пишет из вас. Обнищает. Приносит бедность. Оно сначала принесет не физическую бедность. Оно сначала принесет в твою жизнь какую-то разоблаченность. Какая-то, распутство. Ты начинаешь видеть, что ты не собран. Кто из вас жил раньше в блуде или прелюбодеянии, точно знает, о чем я говорю. Вроде бы в моменте действия все хорошо. Потом 5 минут спустя что-то, какая-то разоблаченность, какое-то опустошение. Слушай, через блуд и прелюбодеяние дьявол украдет твою способность. Через блуд и прелюбодеяние дьявол украдет твою человечность. И все хорошие качества, которые у тебя есть, ты можешь потерять, ты можешь обнищаться через блуд и прелюбодеяние. И когда человек спит, когда молодые люди живут вместе, не женатые, они обнищают свою будущую семью. Даже если вы все равно женитесь, в конце концов, вы живете
без покаяния, вы уже верующие. Если вы не знаете Бога, понятно, Бог прощает, когда вы приходите. Но если ты живешь, и ты уже верующий, или что-то такое, и ты живешь неверующим, или с верующим человеком, не вне брака, гражданским браком, или как вы называете? Гражданский, да? Это никакой, это адский брак, это не гражданский брак. Ты обнищаешь себе счастье, которое будет у тебя, твое завтрашнее счастье, и крадешь. Твоей завтрашней радости ты обнищаешь. Ты лишишь себе завтра радости, будущего, короче. А потом это придет на внешнее, на физическое обнищение. А потом ты станешь бедным, и даже материально у тебя ничего не начнет получаться. Слушай, не имей дела с блудом, не имей дела с прелюбодеянием. Слишком дорогая цена. Ты слышишь, что я говорю? Слишком дорого эта цена. Слишком дорого, я вам скажу. Слишком просто дорого. Просто, если кто-то ходит возле тебя, уже тебя это камнями выбросит. Загнай его камнями. Только чтобы он оставил тебя. Обнищевают до куска хлеба. И если ты будешь продолжать жить в таком грехе, ты обнищишься до конца и даже до куска хлеба. И если ты даже был вчера духовным человеком, вроде бы духовный, да? Духовные дары, все духовные качества твои уйдут до единого, когда ты начинаешь прелюбодействовать. А замужняя жена улавливает, или замужний муж улавливает другую душу. Это уловка. Блуд и прелюбодеяние, напишите себе, это уловка. Теперь откройте, пожалуйста, 5 главу, же притчи, где мы читаем, с 1 стиха по 9. Это уловка. Что такое уловка? Уловка – это то, что вроде бы интересно, да? Что-то там есть, что можно поймать, что там взять для тебя. А оказывается, что если ты возьмешь, ты сунешь туда руку, то есть ты уже не выдернешь руку оттуда. То есть это то, что называется уловка. На тебе, попался. Только Иисус может освободить от таких уловок. То есть это не физическая уловка, конечно. Я говорю, какая уловка? Я не чувствую уловку физическую. Может быть, это не физическая уловка. Но это может быть уловка твоей судьбы. Бог призвал тебя быть человеком. Но потому что ты позволил блуд и прелюбодеяние, ты попал в сеть. Ты должен быть, подняться высоко в жизни. У тебя что-то должно быть, перспективы какие-то, но ты попал в уловку. А когда человек в уловке, он не может двигаться. Он на месте, он связан. Он не может ходить, как он хочет. Он не может бежать, даже если он хочет. Он попал в уловку. Слушай, твоя судьба может быть связана блудом и прелюбодеянием. И ужасная вещь, настолько обидно, разорви эту уловку. Бог тебя поможет. Разорви эту уловку. 5 главу, 1 по 9 стихи. Соломон пишет, или Бог пишет через Соломона: «Сын мой, внимай мудрости моей и преклони ухо твое разуму моему, чтобы соблюсти рассудительность, и чтобы уста твои сохранили знание». Рассудительность и знание. Тут имеет другой рассудительность. Дьявол говорит: сколько тебе лет? Тебе 34 года. И как это ты живешь одной? Надо найти себе кого-то. 2 детей, ты не работаешь, что-то должен принести домой. Это не рассудительность. Рассудительность думает больше о последствиях, чем о суеминутное удовольствие. Рассудительность думает больше о последствиях, о завтрашнем день, чем о сегодняшнем. Библия говорит: сохрани рассудительность. Ибо мед истощает уста чужой жены, и мягче елей речь ее. Но последствия от нее горькие. Напишите себе: последствия от всякого блуда или прелюбодеяния горькие. Это рассудительность. Думай об этом. Есть горькое последствие.
Если это не твоя жена, если даже она одна, ты говоришь, что мы любим друг друга, она не жената, она не замужем, я тоже не женат, мы оба свободны. Это еще хуже. Если вы любите друг друга, тем более у вас есть шанс жениться. Тогда женись на нее. Не трогай ее. Не разрушай свою судьбу. Горькие последствия ее. Горькие последствия. Но последствия от нее горькие, как полен. Острые, как меч обоюдоострый. Ноги ее не сходят к смерти. Последствия, или конце концов, конечный итог прелюбодеяния и блуд – это смерть. Вы пишете себе это? Ты можешь быть мертвый духовно. Это смерть, это может быть физически. Но это не всегда начинается физически. Физическая смерть – это уже окончательная. Но это начинается сначала духовная смерть, смерть в бизнесе, смерть на работе, смерть в отношениях с друзьями, смерть душевная, смерть интеллектуальная, смерть. И что такое смерть? Это мертвость в твоих делах. Нет успеха, нет роста. Бог к чему приводит? Блуд и прелюбодеяние. Если бы, 6 стих, если бы ты захотел постигнуть стезю жизни ее, то пути ее непостоянные, и ты не узнаешь их. Итак, дети, слушайте меня, и не отступайте от слов уст моих. Держи дальше от нее или от него путь твой, и не подходи близко к дверям дома его или ее. Не подходи близко. Бог не говорит, что занимайся евангелизацией. Когда ты видишь, что кто-то влюбляется в тебя, и кто-то очень улавливает тебя, и ты говоришь, я хочу привести его к Богу. Привет. Бог не говорит, что занимайся евангелизацией. Библия говорит, даже близко к двери его не подойди. Близко даже. Просто убегай. Знаете, Библия говорит нам о противостании дьяволу. Но он говорит, что убегайте от блуда. Нельзя противостоять блуда, потому что у тебя есть плоть тоже. Твоя плоть может среагировать. Дорогие мои, никто из нас не может доверять свою плоть. Я не могу доверять свою плоть. Хотя я и пастор. Если я вижу, что моя плоть реагирует на кого-то, я стараюсь не общаться с этим человеком больше. Или я стараюсь поставить дистанцию. Или я буду общаться только с ней, только когда кто-то другой там есть третий. Я не могу даже на себя полагаться, вы понимаете? Бог говорит, что убегайте. Нужно убежать именно. Не противостоять. Говорит, что абаша, катаба, якара. Ты говоришь, абаша, а потом твое сердце уже все совершило. Да? Не молись, Бог говорит, а убегай. Следующая опасность этого дела, 9 стих. Чтобы здоровье твоего не отдать другим, и лет твоих мучительно. 2 вещи здесь. Мучителю. 2 вещи здесь. Здесь это разрушает здоровье. Блуд и прелюбодеяние сказывается на здоровье. Не о спиде сейчас речь идет. Спид это уже окончательный вариант. Но вообще, до спида еще, ты пройдешь через такой. Но, кроме здоровья, который рубит, который разрушает, блуд и прелюбодеяние, лет твои, то есть старости твоя, может быть отдано мучителю. То есть в старости тебе будет тяжело. Старость твоя может быть просто, ты будешь мучиться, в старости. После определенных лет это просто начнет сказываться на тебе очень тяжело. Ты не будешь наслаждаться в старости твоей. А старости наши должны быть как у орлы, которые обновляются. Это не хорошее занятие, Если ты не женат, останься таким, пока Бог тебя не приведет к твоей жене или мужу. Я пришел к Богу. Я тоже жил как все. Но когда я пришел к Богу, я понял эту истину. Я сказал, Господь,
Я никогда, я даже не хочу жениться, если угодно. Я даже не хочу даже трогать женщин. Я даже не хочу их видеть. Невозможно, конечно. Монастырь придется пропасть. Но это, конечно, Бог, мы не идем в монастырь, мы живем. Мы просто живем над проблемой, над грехом. И я 8 лет не прикоснулся к женщине. 8 лет после покаяния. Я говорю, я это не сделаю. Я думаю, первый год я вообще даже не смотрел. А потом, я думал, что для меня они уже не существуют. Оказывается, что они всегда существовали. Просто первый год у меня было такое сильное решение. И, конечно, у меня была благодать, которая меня защищала. А потом, со второго года Бог уже, наверное, говорит, ты уже достаточно знаешь. Теперь упражняй воздержание. Теперь ты уже упражняй это самое, умири для себя, умерщвляй твою плоть. Я вижу, я говорю, Боже мой, оказывается, что я уже... Я думал, что эта проблема уже не существует для меня. Оказывается, что она еще есть. Что мне теперь делать? Бог говорит, умирай. Давайте откроем первое послание Коринфянам. Но Бог мне помог 8 лет. Я не вижу причину, почему особенно если ты не женат. Я не вижу причину, почему бы не удержаться от этого. Это Бог, с Богом без проблем. Представляете, у меня была такая бурная жизнь в этом направлении раньше до Бога. Но несмотря на это, Бог мне помог. 1 Коринфянам 9 глава. 1 Коринфянам 9 глава. 27 стих. Даже апостол Павел, он не был женат вообще, но он понял, насколько это опасно, и он знал выход. 9:27. Но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы, проповедуя другим, самому не остаться недостойным. Что он делал? Он усмирял и порабощал свое тело. Каждый день, братья и сестры, нам необходимо каждый день поставить себя на алтарь, порабощать свое тело, потому что ты не можешь доверяться телу, плоти. Надо порабощать. Каждый день, говорю, Господь, я не могу полагаться на себя, помоги мне, Господь. Я умираю каждый день. Усмиряю себя каждый день. Это именно так мы побеждаем грех. Когда мы усмиряем, уничижаем плоть. Именно так. Это не просто автоматически. О, не будет искушения. Привет. У тебя будет таких искушений, что ой-ой-ой-ой-ой-ой. Искушения будут. Нормально, что искушения есть в этом мире. Потому что дьявол есть в этом мире. Поэтому искушения есть. Но Бог хочет, чтобы мы упражняли себе победу над искушениями. Потому что Бог с нами. Библия говорит, больше кто с нами, того, что в мире. Бог помогает нам одолеть любые искушения. И давайте посмотрим 1 Коринфянам также, 6 глава. 6 глава, с 9 по 10 стихи. 9 и 10 стихи. Что Библия говорит? Библия говорит, или не знаете, может быть, вы не знаете, что неправедные Царствие Божие не наследуют. Слушайте, Бог говорит, не я говорю, Бог, что неправедные Царствие Божие не наследуют. Ничего не поделаешь. Если ты говоришь, что ты я верующий. Бог не смотрит на то, что ты говоришь, на слова, уста. Бог смотрит на что? На твои дела. Неправедные Царствие Божие не наследуют. Чтобы быть верующим, чтобы наследовать Царство Небесное, надо жить как христианин. Надо жить по Слову Божьему. Надо выйти из темноты и жить. Давайте будем читать дальше. Не обманывайтесь. Вы видите, да? Бог говорит, не обманывайтесь. Ни блудники, ни идолослужители, блудники. Слушайте. Ты живешь с чужой женой? Слушай. Блудник не наследует Царство Божие. Ты живешь гражданской, как ты называешь? Гражданской или адской жизни?
Bludniki nie naśladuj Saraswati Besne. On lubit mnie, on lubit mnie, on lubit mnie. Żywita adeno pakatenera species. Bludniki, tak? Idolosłużyciele, ni prilubadei, ni malaki, ni muzelożniki, ni wory, ni lechaimce, ni pianice, ni zlorzechiwie, ni hichniki, Sarstwa Bożie nie naśladują. Nie обманывайтесь, говорит Библия. Поэтому, если ты видишь, что у тебя есть проблема в этом направлении, Бог не хочет тебя посылать в ад. Бог не хочет, чтобы ты попал в ад. Бог хочет тебя спасти. Бог хочет тебе помочь одолеть и победить эти проблемы, эти грехи. Он хочет тебе помочь. Поэтому Он и говорит тебе, чтобы у тебя был светильник на твой путь. Чтобы у тебя была дорога в жизни. Бог хочет нам помочь избавиться. Вы слушаете, да? Поэтому, если у тебя есть грех, допустим, когда я пил начинать, у меня всегда были искушения. Я говорю, Боже мой, уже замучились. Но я знаю, что все равно я не упаду в это. Все равно, чтобы дьявол не делал. Все равно. Это зависит от твоего решения. Я всегда говорю, дьявол, отойди от меня. Ты дух прелюбодеяния, ты дух друга, отойди. Но я сам знаю, что это я должен отойти. Это я должен усмирять свою плоть. Это я должен умертвить себя каждый раз, чтобы не пасть в искушение. Потому что Царство Божие таких людей просто не наследуют. Посмотрите в 18 стихе этой же главе. В 18 стихе. Написано, бегайте блуда. Или как называется? Что значит бегайте блуда? Избегайте. Убегайте. Избегайте. Уходите от блуда. Вот что Библия говорит. Бегайте блуда. Всякий грех, какой делает человек, есть вне тела. А блудник грешит против собственного тела. Ты грешишь против собственного тела, против собственной жизни. Ты разрушаешь собственную жизнь. Никто не виноват. Ты сам виноват. Сама виновата, дорогая. Не судьбу, а вина. Притчи 7:7. Притчи 7:7. Притчи 7:7. И увидел среди неопытных, заметил между молодыми людьми неразумного юношу. Бог называет людей, которые ходят по неженатым, или по незамужним, или просто живут небрачной греховной жизни. Он называет их не только неопытные, но и неразумные. Потому что если ты разумный, ты знаешь, что это разрушает твою жизнь. Если ты разумный, ты знаешь, что это делает больше тебе вреда. Больше вреда делает твою судьбу. Больше вреда делает твое призвание в жизни. Ты калечит себя, короче. Человек просто калечит себя. Разрушительный, как проповедь называется? Разрушительная сила греха, блуд и прелюбодеяния. Я закончу на следующее воскресенье. Давайте преклоним нашу голову. Давайте поговорим с Богом. Что Господь, помоги мне избавиться. Помоги мне. Если ты освобожден, спасибо, благодари Господа, что Он тебя освободил. Давайте будем молиться. Что Господь, помоги мне освободиться. Помоги мне, Господь, освободиться. Помоги мне, Господь, освободиться. Преклони свою голову и поговори с Господом, чтобы Он помог тебе, чтобы Он сделал тебя такой, как ты, как Он хочет тебя видеть. Чтобы Он спас тебя от этого греха. Взывай Господу от всей души, от всего сердца. Взывай Господу. Взывай Господу, чтобы Он помог тебе, чтобы Он избавил тебя, чтобы Он освободил тебя, чтобы твоя судьба не была разрушена этим грехом. Взывайте Господу, братья. Взывайте Господу. Мы молимся. Господь, во имя Иисуса, мы пристаем в Твою жизнь перед Тобой. Ты сказал, не обманывайтесь. Блудники, прелюбодеи, Царство Божие наследуют. Мы хотим наследовать Царство Твое, Господь. Мы каемся во всяком грехе.
всяков нечистоте, мы просим, чтобы Твоя кровь очистила нас еще раз. Библия говорит, что если мы каемся в своих грехах, Господь, Ты праведен и верен, простит нам все наши грехи и беззакония. Мы просим Тебя, прости нас, Господь. Очисти нас, Боже. Прости нас, Боже. Во имя Иисуса Христа. И дай нам свободу. Господь, я запрещаю этих духов нечистых, прелюбодея и блуда во имя Иисуса. Опустите детей Божьих на свободу, чтобы мы служили Богу в чистоте и святости и наследовали Царство Твое. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал: Аминь. Слава Господу.